Итак, была куплена крестовинка ST16/40, производство Японии. Вот. Ребята, сразу скажу, что брал две, одну российскую от ВАЗа, но она мне понравилась. Вот здесь она мне осталась. Сейчас я вам покажу. Вот в такой вот упаковке, это российская. Такой вот идет Япония. И вот такой вот пакетик. Крестовинка. Смотрим, что нам дарит ВАЗ. Предлагает АвтоВАЗ. Крестовинка от 5-7 модели классики. В рулевой колонке. Посмотрим внимательно. Вот. Но уплотнительные колечки, вот если видно, да, какой зазор имеют. То есть не плотно прилегают к самой крестовине. Отсюда и будет зависеть срок службы. Сюда, в эти зазоры, естественно, будет забиваться грязь, вода, и оно свое дело будет быстро сделает. Вот. Поэтому была куплена. Кстати, стоит она в магазине 128 рублей. Магазин Корт. Вот. В той же сети магазинов, только Арсенал Авто приобрел вот такое вот производство Японии. Вот, крестовинку ST16/40 Made in Japan. Ну, фотографии выложу позже ее. Просто ее уже поставил я. Что у нас получилось? Так, смотрим. Кстати, могу показать. Вот стоит она уже на карданчике. Колечки уплотнения плотненько прилегают, нигде ни одного зазора нет. Вот. Ну вот смотрим, как плавно она вращается. То есть крестовинка. То есть вот и в эту сторону все отлично ходит. Также хочу, вот если заметить, то я накернял, чтобы самопроизвольно чашки не вышли наружу. Слегка было накернено после того, как чашечки поставили на место. Кстати, крестовину пришлось резать. Выбивать ее очень сложно, потому так как металл вот здесь вот можно повредить либо разогнуть, вот, или не дай бог отломать, и тогда придется покупать кардан целиком. Более вот эти вот уши, с ними нужно аккуратно. Поэтому было принято решение резать болгаркой. Режется, кстати, нормально, с двух сторон резалось. Вот, вот такой вот болгарочкой. Тоненьким диском. Вот таким вот. Ну, сейчас покажу примерно, как это делалось. Зажималась вот так крестовина, и сюда вот так вот под углом, вот примерно под таким углом, с одной стороны резалась, и под таким же углом резалась с другой стороны. Как только, и потом другую сторону также здесь было прорезано. Вот. Ну а далее все просто, обрезается уже легко. Вот. Вот так вот, если посмотреть, вот что мы имеем. Вот с одной стороны чашки
как мы видим. Заржавели в них вода, пыль. Вот эта вот чашка и не давала нам свободно закусывала крестовинку. Эти чашечки будут в хорошем состоянии. Крестовинка была вот так вот обрезана болгаркой со всех сторон, подрезанной спокойно. Очень резать надо аккуратно, чтобы не повредить сам кардан. Ну и вот смотрим, как он работает. То есть мы наблюдаем, что под своим весом он спокойно, плавненько вращается. Ну, все, осталось только поставить теперь на место. Все. Всем удачи. Смотрим далее.